Тук-тук, полиция, откройте! Привет, дорогие друзья! В этом выпуске мы с вами очень подробно разберем, как себя вести, если к вам стучится полиция, в каком случае полиция может вскрыть вам дверь и подобные, соответственно, ситуации. Меня зовут Илья Монарх, юрист. Итак, больше всего моих подписчиков пугают ситуации, когда реально могут вскрыть дверь. Вот больше всего люди боятся именно этого. Поэтому давайте сразу вот эти ситуации разделим на те, в которых могут вскрыть дверь, и на те, в которых дверь вскрыть ни в каком случае не могут. Так вот, здесь все очень просто. Если в отношении вас будет проводиться обыск следователя по разрешению суда, а в некоторых неотложных случаях достаточно и просто постановления следователя или дознавателя о проведении обыска, то здесь вас, как говорится, спрашивать никто не будет, хотите вы сотрудников впускать или не хотите. Конечно, сначала вам постучат, обычно приходят в 6-7 утра, чтобы точно застать вас дома, и если вы сами дверь не открываете, то ее откроют с помощью болгарки. Если же к вам просто пришли сотрудники полиции без постановления на обыск, то есть следователь или дознаватель к вам не пришел, то вот в этом случае вы можете дверь не открывать. Абсолютно неважно, с какими целями к вам пришли сотрудники полиции. Что-то спросить, кого-то опросить, принесли вам повестку. Это не имеет абсолютно никакого значения. Поэтому, если постановления об обыске у сотрудников нет, то в этом случае я рекомендую вам общаться с ними через дверь. А теперь разберем немножко другую ситуацию. Хорошо, вы понимаете, что пообщаться, в общем-то, нужно. Ну, допустим, пришли по какому-то соседу-маргиналу, и вы хотите там на него дать определенные показания. Но вы боитесь, что это могут быть мошенники, а мошенники действительно иногда у нас переодевают у сотрудников полиции, то как вот понять, что перед вами реальный сотрудник полиции, а не мошенник? Запросите у них следующую информацию. Фамилию, имя, отчество, звание, должность, подразделение и МВД, по какому району представляет данный сотрудник полиции. Далее найдите либо по номеру подразделения, либо по названию районного МВД номер дежурной части этого районного МВД и позвоните по нему. Находится вся эта информация в интернете буквально за несколько секунд. Далее совершите звонок и уточните, работает ли там такой сотрудник, и спросите, выехал ли он по такому-то адресу. Если вы там получите подтверждение, значит перед вами реальные сотрудники полиции, и вы можете спокойно открывать им дверь и общаться. Если же вы будете вести живое общение, то, во-первых, вы имеете право все снимать на камеру, потому что деятельность полиции публичная. Опять же, мы здесь не говорим про обыск. Это если к вам просто пришли без цели обыска, без разрешения суда, просто вот пришли пообщаться. Вы можете сотрудников спокойно снимать на камеру, вы можете снимать их жетон, удостоверение, все, что вам нужно для своей же безопасности, чтобы сотрудника на всякий случай потом можно было идентифицировать. Во-вторых, когда вы выходите на лестничную площадку, а именно так я вам и рекомендую с ними общаться, не надо никого впускать к себе домой, мало ли что они там выискивают, то попросите другого родственника, если вы с кем-то живете, чтобы они в глазок смотрели, соответственно, за происходящим. Ну и последняя рекомендация: запомните в лицо своего участкового. Иногда мошенники прикидываются даже участковыми. Поэтому в интернете найдите номер своего участкового и просто банально запомните его лицо, потому что на сайте МВД будет его фотография. Вот, в общем-то, друзья, все рекомендации, и для обычной жизни вам вполне их будет достаточно. Ну а кому нужна будет помощь по решению вопроса с долгами, с кредитами, пожалуйста, есть моя юридическая компания L-Line, оказываем сопровождение в банкротстве физических лиц, в оптимизации долгов, финансовая защита. Работаем по всей России, даже если живете за границей. Ссылки для связи в описании, пишите, звоните, обращайтесь. Ну а я желаю вам удачи, безопасности, до новых встреч, пока.